Вы что, сука, творите, блядь, пидорасы нахуй ебаные, а? Вы что славянский делаете, блядь, пидорасы нахуй ебаные? Вам что нахуй? Руки приехать, блядь, поотрывать, нахуй, блядь, взять нахуй топором, блядь, поотрезать все руки нахуй. Взять нахуй, блядь, ножом вас по всех попорезать нахуй, блядь, чтоб вы знали нахуй. Вы нахуй уничтожили Мариуполь, Славянск, Одессу нахуй, пидорасы, блядь, ебаные. Я вас, блядь, ненавидел и ненавижу нахуй вас, Ярош, сука. Скоро сдохнет, как собака, блядь. Он будет гнить, гнить, гнить до конца своих дней, блядь. Он нахуй обещал, блядь, что он попадет в Донецкую область, нахуй. Но нихуя у него не вышло, блядь. Потому что я, нахуй, я за Донецкую Народную Республику, блядь, я, нахуй, ветеран, нахуй. Я пойду, блядь, возьму автомат, нахуй, вас всех порастреляю к ебаной матери, блядь. Я вас предупреждаю, правосеки, не связывайтесь лучше со мной. Не связывайтесь с Донецкой областью, потому что вас, нахуй, найдут везде, нахуй. И отправят вас в могилу, блядь. Я отвечаю за свои слова, нахуй. Запомнили, блядь. Запомните. Со мной шутки не пройдут никогда. Правосеки, валите нахуй с Донецкой земли, блядь. Валите нахуй, пока не поздно. Будете нахуй здесь находиться, вам, сука, блядь, бошки поотрывают. Руки поотрежут, нахуй. Возьмут вам, с вами, над вами будут так издеваться, как вы над людьми издевались. Ребята, не шутите со мной.